Как спасти Украину от многомиллиардного оттока инвестиций, и сокращения рабочих мест, а граждан от бедности? Об этом говорили сегодня украинские работодатели. А также о том, что экономические провалы правительству не следует списывать лишь на военные действия. Необходимо браться за реальные реформы. Выход есть, уверены, Федерации работодателей. Сюжет наших корреспондентов. На заседании члены Совета Федерации работодателей Украины отметили, что сегодня правительство Украины не имеет понятного обществу долгосрочного плана по стабилизации экономики страны. Все надежды возлагаются на получение кредитов от международных финансовых институтов, а тяжелое экономическое положение в стране списываются на вооруженный конфликт на востоке Украины. Тем временем отток инвестиций из украинской экономики за минувший год достиг 8 миллиардов долларов. Дальнейшее бездействие правительства, по мнению главы Совета Федерации работодателей Дмитрия Фирташа, может привести к уничтожению миллиона рабочих мест и обнищанию населения сегодня к сожалению правительство выбрало позицию войны война все спишет мы понимаем что это партия войны это сейчас не политический лозунг это правда а наша задача сделать партию мира потому что наша партия с вами украина мы должны людям показать что есть другая позиция не просто позиция войны, а есть позиция мира и показать тех людей, которые готовы взять на себя эту ответственность. И я считаю, что как раз тот случай, где федерация работодателей и профсоюзы могут это сделать. Для восстановления экономики нужен мир. Инвесторы не поверят в страну, в которой ведутся боевые действия. По словам Дмитрия Фирташа, 3 марта Федерация работодателей Украины при участии профсоюзных организаций проведет международный форум, на котором будет предложен план модернизации экономики Украины. В разработке этого документа примут участие представители политической и бизнес-элит Германии, Франции и других стран Евросоюза первый раз, когда Евро Европа, Евросоюз ставят ставку на федерацию работодателей и на профсоюзы, они искренне верят, что это то, кто может дать движение вперед, и те, кто могут участвовать в реформах. И на мой взгляд, это очень важно. Решения, принятые на форуме, могут стать спасительными для украинской экономики и даже вывести ее на новый уровень, говорят работодатели. При одном условии если будет мир. Леонид Борин, Валентин Белич, подробности телеканал Интер.